федералов этих в базе нет. Федералы. Я железодневой Тоже? А чё? Это Массарана. Но твою же мать, если он стучит мне как... Может, просто за ним следят, хоть что из него... Поздно они его подтянут. Поломали парней покруче Джека Массарона. Уладить вопрос? Ничего не знаем, ясно? Хотя он мне подогнал. Вот это оно и было. Человек подарок делает подруг. Как сказание? Я про него наверняка. Встретимся с ним и прощупаем. Нет, я сам должен. Я его знаю, знаю, как он думает, как реагирует. И старик тоже людей. Если не метнулся, я это пойму.